маленькие. Печально, что народ становится толпой и в лидеры берет обиженных судьбой. Избранники толпы с решимостью в очах, в делах пока слабы, зато смелы в речах. И давний наш кумир... Дементьеву понравится реакция. И давний наш кумир, актер и нацгерой, вновь удивляет мир совсем плохой игрой. Он шубу шьет себе из собственных речей, он подобрал к толпе достаточно ключей. Но прыгают слова, как по полу горох, толпа всегда слаба, когда слаба пророк. Печально, что народ становится толпой, и Сахаров встает принять неравный бой. И мечутся слова, и бисер по траве, толпа всегда права, поскольку в большинстве...